Крышка головки блока от двигателя К4М Renault Megane 2. Какое-то время назад я выложил видео на YouTube, которое называлось «Стук в моторе Renault Megane 2». Там можно послушать, какой звук издавал мотор. Находясь в поисках причин этого стука, пришлось разобрать головку блока. Вот верхняя крышка клапанная, которая держит заодно и распред валы. Подозрения у меня пали на успокоитель выпускного распредвала. Находится он вот в этом отливе. Так выглядит головка. Крышка, которая сразу же является верхними бугелями постелей распредвалов. И вот это отверстие, в котором стоит этот самый успокоитель выпускного вала. Вот что представляет из себя сам успокоитель. Роликовый подшипник. Вот такой стакан. Подпружиненный. Пружина такая довольно мощная. Клапанная. Как будто. Вот это все примерно вот так. В этом месте лежит выпускной распредвал. Тут находится квадрат, по которому бегает вот этот игольчатый подшипник. Ничего такого криминального, конечно, я не нашел, что могло бы издавать звуки. Вот. Но думаю, что звук был вот именно из-за этого шатания. Не знаю, сейчас слышно будет или нет. Такое. При нагреве, думаю, отверстие в головке блока под этот стакан под успокоитель расширялось сильнее, чем он сам. Получался большой зазор, а квадрат все время колотил, поэтому и исходил тот звук. Вот. Пружинки. Вот такой примерно. Ну, гораздо сильнее, конечно, на моторе, на работающем. Сам подшипник люфтов не имеет радиальных, а вот осевое смещение есть. Думаю, собрать мотор обратно уже без его.